Уже третья неделя. Таблетки пропиты, сироп куплен, а горло все равно дерет. Сегодня я покажу 3 средства, те самые, что моя бабушка держала на кухне. Она ими убирала затяжной кашель за 4-5 дней, без единой таблетки. Это не приметы и не сказки. У каждого рецепта есть нормальное объяснение, почему он работает. 3 средства. Все ингредиенты найдутся дома прямо сейчас. И в конце скажу, какое из 3 бабушка считала главным. Им она лечила всю деревню. Знаете, почему затяжной кашель так трудно вылечить? Нам говорят, пропейте курс и пройдет. Но вот в чем дело. Большинство таблеток от кашля просто глушат рефлекс. Сам кашель тише, а воспаление и слизь никуда не делись. Горло остается раздраженным, и через несколько дней все начинается заново. Бабушки это понимали без всякой медицины. Они не глушили кашель, они лечили горло изнутри, обволакивали, снимали воспаление, выводили слизь. Вот почему их средства работали там, где таблетки не справлялись. Первое, что бабушка делала, когда кто-то в доме начинал кашлять. Берем одну среднюю луковицу, режем мелко, засыпаем 2 столовыми ложками натурального меда, закрываем крышкой и оставляем на 8 часов. Удобнее на ночь. К утру в банке будет сироп, вот его и принимаем, по 1 чайной ложке 3 раза в день. Теперь почему это работает? В луке есть вещество кверцетин, оно снимает воспаление. Мед обволакивает раздраженное горло и не дает ему пересыхать. Вместе они не заглушат кашель, они убирают причину, из-за которой горло дерет. Большинство людей чувствуют разницу уже на 2-й день, к 5-му кашель уходит. Но лук с медом работает с горлом. А что если раздражение глубже, в бронхах? Тогда нужен 2-й рецепт. Этот рецепт бабушка давала при сильном грудном кашле, особенно на ночь. Стакан теплого молока, не горячего, именно теплого, чтобы можно было пить мелкими глотками. Добавляем половину чайной ложки сливочного масла и щепотку соды, буквально на кончике ножа. Пьем медленно, перед сном. Молоко смягчает воспаленную слизистую, масло обволакивает горло и бронхи. Сода ощелачивает среду, а в щелочной среде бактерии и вирусы чувствуют себя хуже. Бабушка всегда говорила: «Выпил и молчи, голос до утра не давай». Она была права, связкам нужен покой. После 3 вечеров с этим напитком ночной кашель обычно заметно стихает, люди начинают нормально спать, часто уже на 2-й день. 2 рецепта есть, но бабушкиным любимым был 3-й. Говорила, им можно лечить даже то, что уже в легких засело. Черная редька с медом. Этому рецепту больше 100 лет, и он до сих пор работает. Берем черную редьку, срезаем верхушку, вырезаем серединку, делаем что-то вроде чашечки. Заполняем медом, но не до краев, оставляем место. Ставим на тарелку и оставляем на 12 часов. Редька даст сок, он смешается с медом. Вот это и принимаем. По 1 столовой ложке 3 раза в день. Детям по чайной. Почему работает? Редька – природный муколитик. Она разжижает мокроту и помогает ей выйти. После 1-го приема кашель может немного усилиться. Это нормально. Это значит, что мокрота тронулась. Хороший знак. Мед снимает воспаление и действует как антисептик. 1 редьки хватает на 3-4 дня. За неделю заметное улучшение, даже если кашель держится уже несколько недель. Бабушка говорила просто: редька – это метла для легких. 3 рецепта, и у каждого своя задача. Лук с медом снимает воспаление горла, это верхний этаж. Молоко с маслом смягчает и успокаивает, особенно на ночь. Редька с медом выводит мокроту из глубины, это нижний этаж. Можно использовать по 1, но если кашель держится больше недели, начните сразу с редьки и лука, на ночь добавьте молоко. 3 дня, и разница будет заметна. Никакой нагрузки на желудок, никаких побочных эффектов. Просто то, что наши бабушки знали и чем пользовались каждую зиму. Если досмотрели до конца, хорошо, значит, вам не все равно. Напишите в комментариях, пробовали эти рецепты или есть свой домашний. Читаю все. Сохраните видео, зимой пригодится, и отправьте тому, у кого сейчас никак не проходит кашель. Подписывайтесь, в следующем видео расскажу, что бабушка клала на грудь при бронхите. Средство, которое в советское время знала каждая семья, а сейчас почти забыли. До встречи, будьте здоровы!